Хай. Еще раз. Хай. Мы с Владиком гуляем, нам скучно, и мы решили заснять видео, да, Владик? Да, очень скучно. Очень скучно. Ну, вообще-то нас обычно бывает трое, но сейчас один уехал. Да, вообще предатель. Но о моем день рождения даже не будет. А на море или Азовское, я не помню. У меня не в голове. А, на неделю. На недельку. Комарова. Слушай, а ты что со мной? Воду, телефон. Это самое главное. Вот мы опять тут. Мы были там, а теперь... Да, прямо сейчас пойдут зрители и будут есть, да? Вы едите китка?